На конкурс дети читают стихи. Юмаев Гайсар, 6 лет. Мадоу, детский сад номер 35, город Уфа, Республика Башкортостан. Плесковский. Красоту, что нам дарит природа, отстояли солдаты в огне. Майский день 45-го года стал последней точкой войны. Ну а без потерь нет ни роты, ни взвода. Ну а те, кто остались в живых, майский день 45-го года сохранит для внуков своих.